Нет, У меня нет цифр, чуть попозже будет какое-то понятие, но понятно, что так в день мы сбиваем этих беспилотников различных, в том числе и шахедов, 30-50 штук. Я же вам даю каждый день нашу любимую рубрику, там есть эта графа тоже, да. За сегодня, я уверен, мы сбили, наверное, около сотни где-то, плюс-минус вот так, да. Вот, и вот такое замечание. Один из шахедов, урашистов, как говорится, как пёр туда на запад Украины. Я, собственно говоря, перелетел границу и пролетел, улетел в Польшу, короче говоря. Да? При всем при этом поляки прекрасно видели все это шахедное стадо, которое прет, вот, которое наши позбивали. Скорость этого шахеда, господи, прости, ну, блин, ну сколько, 150 километров в час. То есть это же тихоход, небесный тихоход, да, ну, это жерка. Как у Ан-2. И тот, наверное, Ан-2, наверное, быстрее летает. Вот. То есть он тихоходный. Его видели за хрен знает сколько километров.